в ряду свяжут тапочки. Эффект бабочки, играет джаз и фильм «Тинта» с нашей лавочки. О чем-то пишем, тлеет косяк, клепит. Что там слышно? Солнце на небе зимой дышит, ветер деревьям письма пишет. Ночью меня только луна слышит. Спасибо Всевышний за то, что помогаешь быть выше. Все так же на крыше с малышкой по 3 крышки. Ее глаза карий-коричневый, беломор и спичка. Она летает как птичка, а я останусь и взорву. Я плевал на вашу тюрьму, плевал на вашу войну. Смерть держит меня за руку, я с ней иду, опыкаясь с музыкой лицом к лицу. Бессмертный нектар нирваны ждет свою пыльцу. Где-то тихо на дереве сидит сова в лесу. Учитель, можно я с вами пойду? Моль поедает в комнате тьму. Они придут и заберут весь свет. Они убили всех индейцев, запудрили мозги туркам и славянам. Взяли под себя Китай и потихоньку всю Африку истребляют. Учитель, можно я просто пойду с вами? Пойду с вами.